В нашем городе есть ряд домов, где лоджии выглядят в виде алюминиевых фасадов от первого и до последнего этажа. Но клиенты очень часто имеют такое предпочтение сделать лоджии теплыми жилыми, и данный конструктив не позволяет это сделать. Но есть решение. Изготавливается пластиковая теплая рама, изготавливается четко по осям алюминиевой рамы, которая стоит от застройщика. Ее, к сожалению, невозможно удалить, так как это общий фасад. На алюминиевой раме удаляются створки вместе со стеклами. Пластиковая рама максимально подвигается к алюминиевой. Получается одна такая большая, теплая, широкая конструкция. Еще раз повторюсь, за счет того, что оси совпадают, когда мы смотрим с внутренней стороны, это выглядит как одна пластиковая рама.